Бери. Да, я тебе сейчас дам. Я сначала одну съешь. Я хочу большую. У меня больше нет большой. У меня все, что есть. Нам надо на ярмарку. Не на ярмарку, а на... Что? Еще перейти. Да. Ну, слушай, Алина. Слушай. Да, слушай. Все, сейчас нет уже. Идите прямо. Нам надо Мы сейчас на базар идем. Купим там яичек у фермеров. Купим нарезки. Надеюсь купить свежих яичек, нарезочку, курицу. Господи, как я хочу биологическую курицу купить. Какие-то овощи. В общем, поэтому на своем Мерседесе крутом. Да, обожаю свою тачку. Она такая вместительная. Девчонки, туда у меня все помещается, реально. Элиза и Андрея? Но они нас уже ждут. И Мэнди придет со своей дочкой. Да, так что едем, девчонки. Все, еду после маркета. Мне там, к сожалению, не разрешили снимать. Не могу понять почему, но неважно. Купила задыхаюсь. Купила. Это мой спорт и фитнес, девчонки, вы поняли, да? Я уже сказала и повторюсь, что это очень закаляет. Невероятно. Так вот, я купила носков для детишек в подарок для мамы и для ее друга. Купила с первых рук, так сказать, и смалец, и паштеты, полкурицы. Куриный сара, да. И что это? Это то, что мы купили сейчас на маркете. Паштет у нас. Это паштет утки, и это смалец. И что это? Это паштет от уточки. И смалец. Можешь уже брать бутербродик кушать. Девчонки у меня сейчас спят, к счастью, все втроем, и поэтому, да, у меня сейчас есть чуть-чуть времени. Я думаю, я позже скуплюсь, потому что потом Артем завезет их к бабушке. У меня так классно, что моя мама вот реально недалеко от нас живет, буквально на машине 10 минут, и мы можем вот так на выходные отдать девчонок. Они, конечно, счастливы, для них бабушка это все, это ихняя планета. У бабушки было все хорошо? Вам понравилось? Мне вот гостиницу тут передала бабушка, и мы уже все съели. Это был пирожок. Детишки погуляли там хорошо. Ой, снова громко. Спасибо Лидлу за вот такой вот подарочек. Миленький букетик. Бери, не хочу. Класс.
продолжение. Вторая фаза. Посмотрю, поближе, что это. И третья фаза. В общем, я не 4 фазы принятия, 3 прошла. У нас уже 9 час, и вот мы только встали, представляете? Но Мира не спала, Мира встала на часов 7, и возле меня там что-то болтала, что-то там пела мне. Но я, в общем, пыталась типа спать, ну, не знаю, дремала, что ли. Я все еще возле моей кручусь в посудомойке и жду, пока меня это средство конкретно разочарует. Не знаю. Вот кастрюля интересная. О, опасно. Смотрим. Ну, скажем так. Я их... Вообще кастрюли надо всегда вот промывать. Смотрите. Это очень большая кастрюля. И она отмыла, скажем так, неважно. Эта кастрюля поменьше, отмыла супер. Это просто какие-то разводы. В общем, она уже просто старая. Чашечки, чашечки. Эй, ты что делаешь? Ты раскидываешь игрушки Сары и Алины. Да и твои теперь уж. Ты уже, так сказать, ты уже вот такие у нас есть игрушки. Вот эти от Шляйх-тире. Ну, шляйх животные. Они такие классные. У нас их очень много. И они у нас, ну, просто реально любимы. Вот и у нас очень много таких, типа мама ослик, папа ослик, бэби ослик или там мама медведь. Они их обожают. Вот. В общем говоря, очень любят. Да? Ты тоже их любишь? Тоже их любишь? Это маленький Умка, да? Маленький Умка. Ну вот. Это моя работа. Сидеть и собирать игрушки, да? Вот такие вот лошадки. Так, Маруська, мама сделает тебе молочко. Вот тебе, пожалуйста. Многовато будет. Так вот, с 1 года вообще-то можно уже давать и обычное молоко, но я все-таки даю, конечно, обычное молоко параллельно, само собой. Я покупаю вот такой вот. Пожалуйста, мадемуазель. Ну вот ей сейчас сколько? Год и 4 месяца или 3 месяца. Год и 3 месяца. Мы только что покушали. Я с детишками, Артем наверху, поэтому мы оставили ему еще салат. Кстати, я вместо огурчиков положила сюда, знаете что? Положила кабачок. Просто сырой кабачок. Огурцов не было. Ему осталась рыбка еще красная. А у меня сейчас подготовка к гостям. Ну, как гостям? В смысле, мы просто решили, собственно говоря, ничего мы особо там не собираемся надолго, а просто выпить вино. Порежу сейчас детям. Это не арбуз, а это дыня. Порежу дыню и яблочки. Здесь вот пунш для детей, который я купила. Ну, в принципе, вкусный. Sehr ruhig. Ja, hast du schon eingeschlafen, Ja, ne? fast eingeschlafen. Aber Hast du das auch ist schon ein gut gemacht? Schlaflied, oder? Ja. Auf einmal Das ist so schön, hast du vorgesungen. Wahnsinn. Richtig toll. Was passiert an den Mama, was hat sie? Welches dann? Welches ist dann? Mama, was macht
Ну, а Саруль, можно мамочка тут немножко делать свои дела? Что смотреть? Papa, sag mal, Weihnachtsbäckerei. Можно так держать, только не упади, пожалуйста. Bäckerei gibt so manche Leckerei. Zwischen Mehl und Milch macht so mancher Knilch eine riesengroße Leckerei in der Weihnachtsbäckerei. Na, dann müssen wir es backen, einfach frei nach Schnauze backen. Schmeiß den Ofen an und ran in der Weihnachtsbäckerei. Ah. Wunderbar. So, wir würden dann jetzt hier für unsere Kinder noch die Suppe warm machen. Гости ушли, и мы с мужем сейчас пытаемся детей как-то успокоить. Они довольно-таки возбуждены. Вот, я, надо сказать, устала как-то. Но это был такой классный вечер, просто класс. То есть я вообще так довольна. Мы встретились тут с нашими знакомыми немецкими друзьями, которые как бы наши соседи по ходу. И мы познакомились через детей в садике. Они как бы почти что в одной группе. Ну, то есть одна из их дочерей в соседней группе с моими девочками. И постарше, которая девочка, и 5 лет она в соседней группе как бы. Но все в одном садике. Это было так классно. Это костер, девчонки, это все. Кстати, у меня тут паук прямо передо мной. Залез в воду и не может выбраться. Я на него смотрю. Вот он начинает дергаться, да? Хочет выбраться, но не может. Я сама тебя боюсь. Почему такой глупый? Глупый, еще и прикинулся мертвым. Вот, ну наконец-то. Нет, он не хочет, представляете? Нет, не падать. Он мне чуть на руку не залез. Я его выкинула. Все. Спасла жизнь животному. Так что иду. Почему везде свет горит? Не подумал. Вот такое вот классное зеркало. Тюрюп.